드리겠습니다. 반갑습니다. Здравствуйте, я Star-Master Ян 네, 오늘 겨울이긴 하지만 제가 준비한 제품은 미백 브라이트닝 관련해서 몇 가지 제품을 한 개가 아니고요. 여러 가지 제품을 좀 소개를 해드리려고 해요. Сегодня я хочу рассказать о продуктах, которые направлены на осветление тона кожи. 네, 이 강의는 이제 소소한 클래스라고 하는 한국에 있는 세미나에서 정식으로 이제 큐레이터님들이 했었던 강의인데 제가 그 PPT를 가져와서 이제 제가 그대로 강의를 하도록 하겠습니다. Эта лекция была представлена на официальном семинаре о томе, где креаторы рассказывают о продукции, и я ее сегодня хочу рассказать вам. 네, 제목은 여기 써 있는데, 잡티부터 톤업까지. 네, 애터미 미백 공식으로 끝장내기입니다. И название сегодняшней лекции гласит «От пигментных пятен до ровного тона. Полное решение по осветлению кожи по официальной формуле Атоми». 네, 먼저 사진부터 바로 이제 보여드릴게요. Хочу вам показать фотографии. 여기 보시면 이게 이제 한참 되게 좀 애터미 내에서 되게 유행했던 사진이에요. 돌았던 사진. На самом деле эти фотографии внутри Атоми, они были очень популярны. Одно время они распространялись активно. 제가 굉장히 가깝게 지내는 어떤 국장님의 실제 파트너, 소비자이기도 한 파트너 사장님의 실제 얼굴 사진이고요. 이게 6개월 정도죠. 약 5개월에서 6개월 정도 사용 후에 변화한 모습입니다. Это фотографии партнера моего знакомого мастера Шаронской розы. То есть это действительно результат человека за 5-6 месяцев. 소소한 클래스에서는 이렇게 비포 애프터를 4월 달과 10월 달 사진만 보여줬는데, 과정 중에 있는 사진을 제가 다 봤을 때는 훨씬 더 정말 자연스럽게 변화하는 과정이 있었어요. На семинаре показали только фотографии до и после, но я этот результат видела вживую и могла увидеть этот процесс. 음. 살이 약간 이렇게 까지는 것처럼 이렇게 변하면서 애터미 제품을 사용한 후에요. 나중에는 새살이 돋는 것처럼 변하더니 약간 핑크빛이 돌고 완전히 새살까지 되는 그런 변화 과정을 겪었습니다. И что я увидела? Как будто бы, то есть после использования косметики Atomi, как будто бы начала уходить старая кожа, появляться новая, то есть образовывались новые клетки уже хорошей чистой кожи, и тон лица, он стал сиять и стал таким розоватым. 네, 그럼 이제 어떤 제품들로 애터미에서 어떤 제품들을 사용해서 이렇게 피부가 좋아졌는지 이제 살펴보도록 하겠습니다. А теперь давайте узнаем, какую же продукцию стоит использовать, чтобы добиться такого результата. 네, 제품을 소개를 해드릴 텐데 그에 앞서서 우리가 피부에 어떤 일을 하려고 하는 건지 먼저 설명을 드릴게요. 제품을 통해서 어떤 일을 작용을 시키려고 하는 건지 알려드릴게요. Прежде чем начать рассказывать о продуктах, я хочу поговорить о том, какого же эффекта мы добиваемся с помощью этой продукции. 지금 이제 러시아어나 뭐 영어나 외국어로는 어떻게 표현하는지 모르겠는데 한국 사람들은 자꾸 얼굴을 화이트 개념으로, 그러니까 하얘진다라는 말을 많이 써요. 근데 사실은 제품을 바르고 색깔이 하얘지는 것이 아니라 밝은 빛으로, 그러니까 밝은 톤으로 바뀌는 그런 브라이트닝 개념이 사실 이 화장품을 발랐을 때 우리가 원하는 효과거든요. И на самом деле в Южной Корее используют слово осветление, то есть люди говорят осветлить кожу, думая, что она превратится в такую светлую белую кожу. Но на самом деле косметика так не действует. То есть как работает косметика? Она осветляет тон кожи, преображает, то есть делает ее ярче, чище. 그래서 이건 한국 사람이나 이렇게 동양인 얼굴이든 또 서양 사람들, 백인 얼굴이든 또 아프리카계 쪽에 있는 그런 흑인 얼굴이든 상관없이 자기 피부색에서 더 밝은 빛을 내는 것이 목표예요. И в чем же заключается реальная цель?
неважно, какой расы человек, азиат, европеец, или это темный цвет кожи. Цель одна, чтобы из сейчас имеющего тона кожи сделать его более светлее. 일단 우리가 그런 피부색을 떠나서 자기가 가진 피부색에서 색이 어두워지고 내가 못생겨지는 것처럼 느껴지는 그 까매지는 그 어두워지는 이유에 대해서 제가 설명을 드릴게요. И давайте я расскажу причину, почему же наш изначальный тон кожи, он начинает темнеть. 일단 피부가요. 생각보다 머리가 좋은 똑똑한 그런 기관이에요. И на самом деле наша кожа– это очень умный орган. 그래서 여러분들이 화장품을 발랐을 때 흡수가 잘 되기를 원하시죠? И когда мы наносим косметику, мы же хотим, чтобы косметика хорошо впитывалась. 그런데 생각해 보시면 예를 들어서 내가 콜라를 마시다가 피부에 쏟았다던가 또 오렌지 주스를 먹다가 피부에 쏟았는데 그게 피부에 흡수가 될까요? 안 될까요? Но посмотрите, приведу пример. Если мы, например, пьем колу и пролили ее на нашу кожу, или мы пьем сок и пролили на кожу, впитает ли кожа этот напиток? 그리고 바다에서 수영을 하거나 우리가 목욕탕에 들어갔을 때 몸이 그 물들을 다 흡수를 할까요? 안 할까요? Или, например, мы купаемся в море или купаемся в ванной, в- тело впитывает ли всю эту воду? 피부는 사실 우리 몸, 장기나 뼈나 이런 몸의 기관을 보호해주는 역할을 피부가 하기 때문에 사실 안전하게 보호하기 위해서, 방어하기 위해서 만들어진 그런 기관이거든요. Наша кожа, она создана для того, чтобы защищать внутренние органы, наши кости. То есть это тот орган, который служит защитой. 그래서 여러분들이 살아있는 한, 죽지 않는 한, 바다에서 수영을 해도 피부에 다 흡수가 되지 않기 때문에 여러분들이 실컷 수영을 하실 수가 있는 거예요. И именно поэтому, пока мы живы, сколько бы мы ни купались в море, то есть наша кожа не будет впитывать воду. 그래서 우리 피부는 방어 기제가 있기 때문에 이렇게 아무거나 흡수하지를 않는데 반대로 빛이 들어올 때는 또 다른 역할을 하게 됩니다. И так как наша кожа является защитой, поэтому что угодно она не впитывает. Но когда на кожу поступает солнечный свет, то у кожи также еще есть другая функция. 예를 들어서 햇볕에서 내리쬐는 그런 자외선이나 어떤 강한 자극, 그런 열이나 빛이 들어오게 되면 우리 피부가 사실 보호하기 위해서 이거 이상 신호야. 그래서 멜라닌을 생성하게 되거든요. И когда ультрафиолетовые лучи или высокая температура, то есть что-то очень критичное, попадает на нашу кожу, то наша кожа, чтобы защититься, вырабатывает меланин. 그래서 멜라닌도 원래 나쁜 그런 세포가 아니고 자기 일을 잘 하는 그런 피부 세포예요. Поэтому меланин– это само по себе не что-то плохое. Меланин создан для того, чтобы защищать кожу. 음. 그리고 이 피부에 이제 자외선이나 빛이 계속 자극을 하게 되면 이게 피부 겉면에만 이 작용이 일어나는 게 아니라 피부 속 깊이 조금 더 안쪽, 피부 안쪽에서 이 멜라닌 세포가 계속 이렇게 좀 더 많이 이렇게 생성이 되게 돼요. И когда солнечные лучи попадают в нашу кожу, то меланин образовывается не только на поверхности кожи, но и внутри. 그래서 여러분들이 계속해서 외부에서 이런 자극을 받게 되면 이 멜라닌 세포가 피부 안쪽에서 여기 지금 사진에 보시면 공장이 돌아가는 것처럼 풀 가동을 해가지고 최대한으로 보호를 하기 위해 김이나 이런 어떤 검버섯 같은 색소들을 막 내보내는 그런 일이 벌어지는 거예요.
И поэтому, когда мы в большом количестве, то есть когда наша кожа в большом количестве получает этот солнечные лучи, то внутри нашей кожи как будто бы начинает на полную скорость работать завод по производству этого меланина. И от этого, чем больше, да, вырабатывается меланина, тем больше у нас появляются разные пигментные пятна. 그래서 깨끗하고 맑은 피부를 가진다라는 거는 피부 톤이 균일한, 그러니까 동일한, 여기 색깔이랑 여기 색깔이 동일하다는 걸 사실 의미하거든요. И на самом деле, когда мы говорим о ровном тоне, о светлом тоне, мы имеем в виду, что у нас одинаковый тон кожи везде, да, на лбу, на щеках. 그래서 운전을 하는 사람들이 한국 같은 경우에는 이제 왼쪽이 운전석인데 왼쪽으로 빛을 많이 받게 되면은 이쪽이 훨씬 더 빨리 늙을 수도 있는 네, 그런 일도 벌어질 수 있어요. И поэтому в Корее, например, водительское кресло, оно слева находится, и так как слева у водителя окно, то также и часто встречается, что левая часть лица, она стареет быстрее. 그래서 기미가 생기든 검버섯이 생기든 이렇게 잡티가 생겨서 지저분해지는 이유는 피부톤이 균일하지 않고 얼룩덜룩해지기 때문이라는 거를 좀 더 기억해 주셨으면 좋겠어요. То есть вы должны помнить о том, что появление разных пигментных пятен на нашем лице, это означает, что поверхность кожи неравномерная. 그래서 일단은 우리 제품을 이제 소개하기에 앞서서 이 미백 케어 공식을 먼저 설명을 드리도록 하겠습니다. И я вам хочу рассказать вот эту вот формулу осветления тона кожи. 자, 제일 중요한 거는 몸도 그렇잖아요. 건강도 아프고 난 다음에 병원 가는 거보다 미리 막는 거, 예방하는 게 제일 중요합니다. И самое первое– это профилактика, точно так же, как и с нашим организмом, с нашим здоровьем. Лучше нам предотвратить болезнь, чем уже бороться с уже наступившей болезнью. Здесь точно так же очень важна профилактика. 그래서 멜라닌 공장이 내 피부에서 막 작동하지 않도록 먼저 막아주고요. Поэтому первое, что мы делаем, мы останавливаем чрезмерное производство меланина. 만약에 막지 못해서 혹은 막았는데도 이미 색소가 막 침착이 돼서 생겨버렸다면 이제 이걸 또 지우는 것도 알려드리겠습니다. И если мы не смогли предотвратить, либо мы начали поздно и процесс уже начался, то есть создание разных пигментных пятен на лице, то теперь нам очень важно удалить. 그리고 겉면에 생긴 그런 색소만 관리하는 것이 아니라 속부터 겉에까지 모두 매일 관리하는 방법도 알려드리겠습니다. И я также расскажу, как ухаживать не только за верхним слоем кожи, но и внутренним, как ежедневно ухаживать за кожей и снаружи, и внутри. 여러분들이 피부 상식으로 조금 더 하나 알았으면 좋겠는 게 있는데요. И я очень хочу, чтобы вы запомнили еще одну вещь в уходе за кожей лица. 이 피부 겉면에 이미 색소가 이제 우리 눈에 보인다라는 건 이미 예전에 침착된 색소가 위로 지금에 돼서, 그러니까 시간이 일부 지나서 지금 올라온 거예요. То, что сейчас у нас есть какие-то пигментные пятна на лице, это означает, что уже какое-то время назад изнутри эти пятна начали подниматься наружу. 그래서 너무 재밌는 게 뭐냐면, 오늘 햇빛을 받아서 바로 까매질 수는 있는데요. 다음날, 다다음날 되면 여러분 더 까매집니다, 사실은. И поэтому, что здесь еще очень интересно, если сегодня мы получим обильное количество солнечных лучей, то мы и сейчас, да, потемнеем, и через некоторое время эти пятна могут стать еще темнее. 제가 스타마스터로 승급을 하게 된 게 6월 하반기였는데 11월에 여행을 갔다 왔어요. 사이판으로. Орео. 네, 올해. Я стала в этом году, в июне, стар-мастером, и в декабре я слетала в путешествие стар-мастеров. 아, 11월이 아니라 10월이다, 10월. В октябре, извините. 예. 근데 그때 제가 너무
햇빛을 얕보고 그냥 대충 선크림을 바르고 수영을 하루 종일 했는데 한국에 와서 일주일 정도 지나니까 그날 얼굴이 아니고 진짜 미친 듯이 새카매져 있어가지고 보는 사람마다 되게 웃더라고요, 제 얼굴을 보고. И когда я была в путешествии, я немножко на самом деле пренебрегала солнцезащитным кремом, я его наносила так слегка, как попало, и весь день там купалась, была на солнце, но когда я прилетела в Корею обратно, через неделю моя кожа стала еще темнее, и каждый раз люди, когда меня видели, они все немножко смеялись от того, как я загорела. 어떤 분은 지나가면서 아니 며칠이나 갔다 왔길래 그렇게 얼굴이 시커매졌어 이렇게 말하시는 분도 있었어요. Даже был человек, который мне сказал, сколько ты там отдыхала, что так загорела. 네, 그래서 여행 갔다 온 거 한번 이렇게 되게 티내고 왔습니다. Поэтому я вот точно показала, но по мне было видно, что я вот отдыхала. 네. 근데 진짜 놀랍게도 제가 지금 2달간 정말 미백 관리를 해서 물론 지금은 이제 빛이 있지만 그래도 관리를 해서 그 촌스러운 못생겨진 양지선에서 조금 회복된 상태예요, 지금. И сейчас 2 месяца я активно ухаживала за своим лицом, именно делая акцент на осветление, поэтому сейчас моя кожа намного преобразилась. 제가 근데 긴급하게 진짜 찾았던 게 제일 먼저 찾았던 게요. 바로 이 앱솔루트 스노우 톤업 에센스 선크림입니다. И самое первое, что я активно начала искать, активно использовать, это как раз-таки солнцезащитный эссенция Snow. 왜냐면 일단 커버를 해야 되는 것도 중요한데 이게 그냥 일반 커버 쿠션 있죠. 우리 뭐 골드 콜라겐 쿠션이라던가 매트 커버밤, 픽싱 쿠션 이런 것들로도 제 그 어두워진 칙칙해진 피부 커버가 안 될 정도로 정말 5배는 시꺼매진 거예요, 제가. И на самом деле также нам и важно же это все и перекрыть, чтобы выходить также и в хорошем виде. Но у меня настолько загорело лицо, что кушонами даже это все не перекрывалось. 그래서, 더 이상은 타면 안 되겠다라는 생각 때문에 선크림을 바르는 것도 필수였지만, 이 톤업이 되는, 그러니까 피부가 훨씬 더 밝아 보이는 이 톤업 에센스 선을 바르고 커버 제품을 발라주니까 진짜 한결 낫더라고요. И поэтому, конечно, я наносила солнцезащитный крем, чтобы не стать еще темнее, не загореть еще сильнее, но и также для того, чтобы осветлить тон кожи, так как осветляющая эссенция, да, она также немного осветляет тон кожи. 심지어 피부가 굉장히 깨끗한 편에 속하시는 분들께서는 조금 더 맑고 정리된 얼굴, 그러니까 정돈돼 보이는 톤업을 하기 위해선 이 제품만 사용하셔도 될 정도예요. И на самом деле даже если у вас очень чистая, хорошая кожа, то вы можете использовать эту солнцезащитную эссенцию для того, чтобы еще более выровнять тон лица. 여기에는 동시에 SPF 50 플러스, 그리고 PA 뿔뿔뿔뿔, 네, 플러스 4개. 그러니까 자외선 차단도 되고요. 동시에 이제 피부도 밝아 보이는 그런, 색조 제품 역할도 하는 거죠. То есть это такой продукт, который имеет SPF 50 и также PA4+, то есть он не только защищает от солнечных лучей, но и также осветляет тон кожи. 네. 그런데 이게 점점 우리가 피부 톤을 밝게 유지하고 싶은데 그렇게 유지하지 못하는 이유가 제가 엄청 강렬하게 받았던 그 자외선에만 있는 게 아니고요. 여러분, 우리 매일매일 함께하는 이 스마트폰이나 TV 이런 모든 곳에 우리 백색 가전이라고 하는 모든 이런 뭐라 그래야 되죠? 영상을 보는 한 우리가 이 블루라이트에 엄청 노출되어 있습니다. И здесь еще была одна причина, почему я получила такой сильный загар. Это не только от солнечных лучей, но и также от гаджетов, то есть от телефонов, от ноутбуков, которые используют абсолютно все люди. То есть это синий свет от наших гаджетов.
그, 여기 이제 그림 보시면 자외선 중에 UVB가 있고 UVA가 있거든요. Среди солнечных лучей у нас есть UVB лучи и UVA лучи. 이제 UVB는 조금 짧은 파장, 짧은 빛, 짧게 들어오는 빛이고, 이제 UVA는 더 깊숙이 침투하는 빛이라고 보시면 되는데요. UVB лучи, они немного короче, а UVA лучи, они проникают чуть глубже в нашу кожу. 이게 피부에, UVB가 피부 겉면에 바로 이렇게 또 타격이 있다 그러면 UVA는 더 깊숙한 곳까지 이게, 자외선이 침투를 해서 피부에 멜라닌 세포를 막 발생시키고 열감으로 자극을 주고 또 막 모공까지 이렇게 다 열게 만드는 그런, 굉장히 좀 피부에 자극을 많이 주는 그런 자외선이거든요. BA가 둘 다. И если UVB лучи, они остаются на поверхности нашей кожи, да, и работают на поверхности, то UVA лучи, они проникают глубоко в нашу кожу, и из-за них образуется также и образуется меланин. Из-за высокой температуры это все еще больше начинает увеличиваться, и даже увеличиваются поры. 그런데 너무 끔찍한 건 우리가 훨씬 실외 생활보다는 실내 생활을 하시는 분들이 더 많은데 블루라이트에는 노출이 안 되는 사람이 현대사회에서는 거의 없다는 사실이에요. И также каждый человек сейчас больше времени проводит внутри помещения, нежели снаружи. И каждый человек подвержен синему свету. 그래서 UVB보다 A가 더 피부 속에 깊이 침투하고 그런데 블루라이트는 그 UVA보다 더 깊이 침투해서 엄청 깊이 침투해서 더 빠르게 피부 노화를 촉진하는 그런 원인이 됩니다. И если UVA лучи, они проникали глубже, чем лучи UVB, то синий цвет, он проникает еще глубже, чем лучи UVA. То есть он еще на более глубоком уровне работает, и из-за этого мы еще быстрее от этого стареем. 그래서 이렇게 블루라이트가 피부 속까지 깊숙이 침투를 하게 되면 피부 노화의 원인인 활성산소가 400%가 더 증가가 된다고 해요. И если синий свет, он проникает еще глубже в нашу кожу, из-за этого начинается активное старение кожи, то есть синий свет, он активирует активные формы кислорода, увеличивает до 400%. 이 활성산소는 몸속에 피부든 이 몸속에서든 배출이 되지 않으면 꼭 이런 거랑 똑같거든요. 자동차에서 배기가스가 밖으로 뿜뿜뿜뿜 나와야 되는데 배출이 돼야 되는데 그게 뭔가 이렇게 뚜껑으로 꽉 막고 있어서 그 안에 막 배기가스가 있다고 한번 상상을 해보세요. И что это такое активные формы кислорода? Если они не будут как бы очищаться, уходить, выводиться из нашего организма, то это можно сравнить с машиной. Машина, она должна, то есть обработанный газ выпускать, да, выбросной газ. Но представьте, если машину ее закрыли, и этот газ выветриться из машины не может. То же самое и происходит с нашей кожей. 처음에 저는 활성산소라고 하는 이 단어를 알았을 때 산소라는 말 때문에 좋은 건 줄 알았는데 이 활성산소는 몸 안에 있으면은 전혀 좋은 역할을 하지 않고요. 우리가 피부가 늙게 되고 장기나 몸이 다 늙게 되는 노화의 원인이 바로 이 활성산소니까 좋지 않은 거예요. И когда я услышала это слово «активные формы кислорода», так как это кислород, я думала, что это что-то хорошее. Но на самом деле нет. Когда он скапливается, то, что он скапливается в нашем организме, это ни капли не хорошо. Это служит причиной старения, активного старения нашей кожи и наших также органов. 제가 피부와 몸과 건강 이야기를 지금 계속 병행해서 섞어서 지금 말씀을 드리고 있는데요. Я сейчас рассказываю как о здоровье кожи, так и о здоровье тела.
여러분들이 이런 원리를 이해하시는 게 화장품에 대해서 그냥 단순히 아시는 것보다 더 좋기 때문에 이제 같이 말씀을 드리는 거예요. Я это делаю для того, чтобы вы понимали принцип работы, не просто знали о косметике, но как это работает. 자, 그래서, 블루라이트가 피부에 깊이 저 진피층까지 침투를 하면 피부 노화의 원인인 활성산소가 증가한다고 했죠? Я вам говорила, да, что когда синий свет проникает внутрь нашей кожи, то он увеличивает активные формы кислорода. 근데 이거를 화장품을 바르지 않아도 조금 더 예방하고 빨리 좋아질 수 있는 방법, 잠깐 여기서 꿀팁을 드리자면, 비타민C 2000 있잖아요. 먹는 거, 우리 비타민C 2000. 그거를 하루에 3포씩 먹으면, 진짜 이 활성산소 제거하고 피부 밝아지는 데는 진짜 끝장판입니다. И здесь хочу немножко поделиться лайфхаком, как предотвратить это. У нас есть атоме витамин С 2000, и если в день пить по 3 стика витамина С 2000, то он поможет активно очищаться организму от активных форм кислорода. 그래서 저처럼 긴급하게 너무 심각하게, 칙칙해진 얼굴을 이렇게 오랫동안 보고 있을 수 없다 하시는 분들은 화장품만 피부 케어만 하지 마시고 비타민C를 고함량으로, 그러니까 메가도스 요법을 하시면 진짜 좋습니다. Поэтому, если вам нужно срочно, да, у вас, как у меня, очень критично, очень быстро потемнел тон кожи, стал некрасивым, вы не можете за этим наблюдать, то я вам советую к уходовой косметике также добавить вот высокие дозы витамина С. 왜냐면 근본적으로 피부 속과 피부 겉을 모두 케어해야 되기 때문에 먹는 것과 또 바르는 것으로 이렇게 씻는 것으로 여러 가지 그런 케어를 같이 해주시면 당연히 더 좋겠죠? Потому что если мы будем ухаживать за организмом, за кожей, как и внутри, да, принимая что-то вовнутрь, и так и снаружи, то, конечно, результат от этого будет еще лучше. 근데 이제 잠깐 이 화면을 보시면 우리가 가장 애터미 사업하면서 자주 들여다보고 있는 스마트폰이 노트북이나 컴퓨터 같은 이런 것보다 블루라이트가 2배, 그리고 TV랑 비교를 하면 5배가 더 많이 측정이 된다고 해요. И если мы посмотрим на экран, да, мы все как владельцы бизнеса Atomi используем, работаем с телефоном. И говорят, что телефон от телефона в 2 раза больше синего света, чем от ноутбука, и в 5 раз больше, чем от телевизора. 그러니까 이거는 이제 미백 관리 케어는 한마디로 제가 말씀을 드리자면 누군가 어떤 소수에게만 해당되는 게 아니라 우리 모두가 정말 모든 분들이 케어해야 되는 그런 부분인 것 같아요. Поэтому что я хочу сказать, что защищаться от синего света это не для какого-то определенного типа людей, да, какого-то маленького количества людей, но это для всех предназначено, это нужно всем. 게다가 이제 시간으로 비교를 해보자면 아까 말씀드렸던 것처럼 자연광, 바깥에서의 자외선은 평균적으로 0.9시간이 노출이 되고 블루라이트 노출은 10시간씩 된다고 해요. И как мы говорили ранее, в среднем мы на улице находимся и получаем солнечные лучи 0,9 часов. И также в среднем мы 10,2 часа получаем синий свет. 그러니까 이게 지금 한국 기준인지 전 세계 기준인지는 모르겠는데 아마 한국에서만 조사를 했겠죠. Я не уверена, проводили ли этот опрос в Корее или по всему миру, но я думаю, это было по Корее. 네, 그런데 해외 상황이라고 뭐 그렇게 많이 다를 것 같다고 저는 생각하지 않거든요. 전 세계가 지금 다 스마트폰으로 이렇게 SNS도 하고 소통을 하고 있기 때문에.
Но я не думаю, что в других странах как-то сильно это будет отличаться, так как по всему миру все сидят в телефонах, все сидят в социальных сетях и так далее. 그래서 여러분들이 나 자신에게도 이제 적용을 시켜볼 부분이지만 소비자나 이제 사업자를 리크루팅할 때, 고객을 컨택할 때 이런 부분들로 접근을 하실 수도 있을 것 같아요. И поэтому применяйте это не только для вас, да, для самого себя, но и также, когда вы общаетесь с потребителями, с бизнес-партнерами, когда рассказываете, да, выходите на контакты, вы тоже можете использовать эту информацию. 왜냐하면 제품이 좋다라고 얘기를 하면서 얼마나 그 제품이 효과가 있는지에 대해서 설명하는 것보다 필요성을 느끼는 게 훨씬 더 제품을 구매할 확률이 높아지거든요. Потому что чем рассказать пользу от продукта, а, эффективнее будет рассказать надобность этого продукта. 그래서 내가 이러한 종류의 제품을 써야 하는 이유를 먼저 알게 하고요. То есть сначала вы показываете причины, почему нужно использовать этот продукт. 그 다음에 그런 종류의 이런 미백, 브라이트닝 관련 제품 중에서 다른 타회사 제품보다 애터미 제품이 최고로 좋구나 하는 거는 그 다음에 알려주는 문제로 가야 되는 것 같아요, 저는. А далее вы уже начинаете рассказывать о продукте Atomy, да, будь то это на осветление и так далее. И также показываете, чем же продукт Atomy отличается от других. 그래서 잠깐 중간 정리를 한번 해보자면, Поэтому, если немножечко подытожим, 여러분들이 이제 피부는 방어 기제가 있어서 오히려 멜라닌 세포를 막 만들어내고 방출시킨다는 거. первое, да, кожа имеет защитную функцию, именно поэтому она вырабатывает меланин. 그리고 현대 사회에 사는 우리 모두는 오존층이 파괴돼서, 그러니까 공기 층에서도 이제 오존층이 파괴돼서 자외선도 훨씬 더 빨리 뚫려서 받고 또 블루라이트도 받고 이런 환경에 노출돼 있다는 거. И далее, да, мы все подвержены солнечному ультрафиолетовому излучению и также синему свету. 이런 것들을 좀 먼저 기억을 하시고 그런 부분들을 사람들에게 좀 이해시키는 거를 좀 기억해 주셨으면 좋겠어요. Я вам желаю это запомнить и это применять далее, когда вы общаетесь с вашими партнерами и потребителями. 네. 그래서 요거는 그냥 화면 한번 보시고 지나가도 될 것 같은데, 요거 잠깐 설명할게요. UVB, UVA 설명을 잠깐 드릴게요. Немножечко расскажу о лучах UVB и UVA. 아까 전에 이제 그 빛의 길이로 잠깐 설명을 드렸는데, UVB는 이게 피부를 더 붉게 만들고 좀 홍반 이렇게 빨개지고 약간 열감 있게 만드는 그런 좀 자외선이고요. UVA는 피부에 이제 주름을 만들고 이렇게 노화되게 만들고 그런 자외선 빛이라고 생각을 하시면 되세요. До этого я вам объясняла по а, по длине этих лучей, да, UVB-лучи, они немного короче, и UVB это те лучи, из-за которых у нас появляется загар или краснеет лицо, и также может быть ожог. UVA-лучи, они немного длиннее, проникают вглубь кожи, и они именно из-за них стареет кожа и появляются морщины. 그래서 뭐 전혀 외울 필요는 없는데 그냥 그렇다라고 알고만 계시면 되고요. 이 모든 어, A와 B 자외선에 대해서 대한민국에서 만들 수 있는 제품 중에는 최고 사양으로, 그러니까 가장 강력하게 커버할 수 있는 그런 수준으로 이 톤업 에센스 선을 만들었다라는 걸 여러분들이 알아주시면 좋겠습니다. И это вам не обязательно запоминать, я вам просто это рассказала для того, чтобы вы знали, но здесь что самое главное, что учитывая эти излучения, в Южной Корее осветляющая эссенция, она является самым лучшим защищающим средством такого рода. 그래서 블루라이트 차단은 요즘엔 막 안경도 우리 사실 저는 밤에 이제 보호 안경을 쓰기도 하거든요.
И перейдем к синему свету, да, также есть и очки. Я также использую очки, которые защищают от синего света. 그런데 이 스노우 톤업 에센스 선을 발라주면 여러분들이 피부에도 그런 눈의 보호 안경을 쓰는 것처럼 자외선 차단뿐만 아니라 블루라이트 차단까지 다 된다라는 거를 또 알아주시면 좋을 것 같습니다. И когда вы наносите осветляющую эссенцию Snow от Atomy, вы можете также это сравнивать, как будто бы вы надеваете защищающие очки от синего света. 그래서 결론은 이 제품의 결론은 집 밖에 안 나간다고 세수도 안 하고 선크림을 안 바르고 있으면 안 된다. 그게 사실 되게 중요한 부분이에요. И здесь какая же очень важная вещь, то, что несмотря на то, что мы не выходим из дома, да, там, или мы не умываемся, не красимся, но мы все равно подвергаемся синему свету и все равно должны защищаться от него. 그래서 쉬는 날에도 저는 꼭 일어나서 세수를 한번 애터미 폼 클렌저로 세수를 하고 나서 화장품을 스킨케어를 쫙 바른 다음에 어떤 종류의 선크림이든 이 톤업 에센스 선이 꼭 아니어도 꼭 선크림을 발라줍니다. 저는 항상. Поэтому даже если я сижу дома, если в этот день я отдыхаю и не работаю, я все равно утром всегда умываюсь пенкой от Atomy, наношу уходовые средства и всегда это завершаю солнцезащитным средством. Не обязательно, то есть это может быть и осветляющий солнцезащитный от Snow, либо любой другой, но всегда я наношу солнцезащитное средство. 동양인들이 조금 젊어 보인다고도 하는 것 같지만 한국 사람들이 진짜 얼굴이 동안인 경우, 나이보다 젊어 보이는 경우가 정말 많거든요. И говорят очень часто, что азиаты, они выглядят моложе. В Корее также вот очень много таких есть людей, которые выглядят моложе, чем свой возраст, свой возраст. 그 이유가 저는 한국 사람들이 다른 사람들 시선을 많이 의식하기도 하는데 눈치 보기도 하고 좀 그런 게 있어요. 그래서 예뻐 보이고 싶은지 하여튼 피부 관리를 진짜 솔직히 대한민국 사람만큼 많이 하는 그런 사람들이 없잖아요. Я думаю, почему так? Корейцы, они очень так подвержены чужому мнению, очень всегда смотрят за этим, да, как другие реагируют, и поэтому, конечно, в глазах других людей они хотят казаться еще красивее. Поэтому я думаю, вы тоже согласитесь, что нет такой страны, которая бы так активно ухаживала за своим лицом, как в Корее. 그래서 유전자나 뭐 그런 뭐 DNA 영향 때문이기도 하겠지만 저는 한국 사람들이 진짜 지독하게 관리하기 때문에 그런 좋은 피부를 유지하고 있다고 생각을 합니다. 그래서 여러분들도 피부 관리는 진짜 아낌없이 해주셨으면 좋겠어요. И, конечно, может быть, да, это гены или что-то еще, но я думаю, также очень главную роль играет именно активный уход за своей кожей. Поэтому я вам тоже желаю активно за кожей ухаживать. 음, 자, 다시. 그런데, 어, 이 제품에 굉장히 미백 효과, 브라이팅 효과에 좋은 어떤 성분이 들어가 있는데요. И в этом продукте есть один очень хороший ингредиент, направленный на осветление тона кожи. 그 성분에, 그 성분이 뭔지 제가 요거 사진 한번 보여드릴게요. Я расскажу, что это за ингредиент. 어, 이 성분 이름은 이제 다시 앞에 페이지에서 보여드릴 건데, 포도주 168만 리터에서 1kg밖에 안 나오는 그런 그러니까 추출하기가 힘든 그런 성분이래요. Это ингредиент, который из 1 680 000 литров красного вина получается всего 1 килограмм активного этого вещества. То есть это такой ингредиент, который такой очень трудно добываемый. 그러니까 이제 톤업을 시켜주는 그런 하얀색 색조 제품으로만 이렇게 가리는 것이 아니라 진짜 브라이트닝에 좋은 귀한 성분을 여기 안에 동시에 넣었거든요. То есть это не такой ингредиент, который перекрывает.
потемневшее лицо, но он внутри активируется, действует, чтобы изнутри кожа начинала сиять. 그게 바로 이 레즈베라트롤이라고 하는 이름 어렵죠? 레즈베라트롤이라고 하는 그런 성분입니다. И этот ингредиент называется resveratrol. 이게 어떤 역할을 하냐면요. Какую он имеет функцию? 제가 어려워서 이거는 적어왔어요. Я записала это специально для вас. 여기 영어로 보면은 티로시나제라고 하는 그런 효소가 이제 있는데요. Есть один фермент, который называется тирозиназу. 이 티로시나제라는 효소를 쉽게 말하면 멜라닌 생성 스위치라고 합니다. И как легко можно описать этот фермент тирозиназу? Это как бы выключатель и включатель меланина. 자, 그러면은 이 멜라닌 생성 스위치인데 언제 스위치가 켜지고 언제 스위치가 꺼지는지 알려드릴게요. И я расскажу, то есть это включатель или выключатель меланина, и когда он включается, и когда же он выключается. 그러니까 외부에서 아까 자외선이랑 빛이 들어오면 멜라닌 공장이 가동된다고 했죠? Я вам говорила, да, когда поступают на кожу ультрафиолетовые лучи или высокая температура, начинается активная выработка меланина. 그게 가동되는 이유가 이 티로시나제라고 하는 효소 스위치가 빛이 들어오면 뿅 하고 켜지기 때문이에요. 이 스위치가. 이 효소 스위치가 뿅 하고 켜지면 멜라닌이 막 가동돼요. Почему начинается активная выработка меланина? Потому что от поступления ультрафиолетовых лучей и высокой температуры включается этот включатель под названием тирозиназу. Поэтому начинается активная выработка меланина. 그러면은 이 스위치가 자꾸 켜지고 멜라닌이 가동되면은 얼굴이 기미 색소가 많이 나오니까 안 켜지는 게 좋겠죠? И то есть, если этот фермент у нас включается, начинается от этого активная выработка меланина, от активной выработки меланина у нас все больше появляются пигментные пятна, то, конечно же, для нас лучше, чтобы эта кнопка не включалась. 그러니까 그러니까 요즘의 트렌드 중에서 피부 미백 관리의 핵심이 뭐냐면요. И поэтому какая основная цель в уходе за кожей лица, направленная на осветление? 이 티로시나제 효소를 어떻게 억제하느냐. 그러니까 어떻게 이 티로시나제 효소를 안 나오게 하느냐가 기술의 핵심이에요. То есть основная цель технологий, да, сейчас в данное время, как действуют тенденции, это создать ту технологию, которая будет подавлять выработку, то есть включение фермента тирозиназу. 그런데 이 포도주에서 추출했다고 하는 그 귀한 레즈베라트롤이 바로 이 효소 스위치를 억제하는 그런 성분인 거예요. И как раз этот ингредиент, который получается из красного вина под названием ресвератрол и является той кнопкой, которая выключает тирозиназу, подавляет его. 이게 되게 통역하기가 어려울 것 같은데 잘 해주셔서 너무 고맙습니다. 그것도 말해주세요. Лектор говорит, что на самом деле это очень сложно переводить и благодарит меня за перевод. 자, 엄청 쉽게 정리하자면, 어, 톤업 에센스 선에는 레즈베라트롤이라고 하는 귀한 성분이 있는데 이게 멜라닌 색소를 근본적으로 억제하는 게 입증됐다. И давайте теперь подытожим более легкими словами. В осветляющей эссенции Snow у нас содержится этот ингредиент ресвератрол, который подавляет тирозиназу. 그래서 저처럼 여행 갔다 오거나 햇빛을 많이 받아서 시커매진 피부를 긴급하게 겉에도 하얘 보이게끔 만들고 속도 밝아지게끔 만드는 그런 효과를 얻고 싶으면 이 에센스 선도 화장품 같은 역할을 한다라는 거. 그걸 알려드리겠습니다.
И поэтому, если вы хотите такого же быстрого эффекта, как вот я после отдыха, а, и эффекта, который будет действовать и на поверхности кожи, будет осветлять, выравнивать тон, и также действовать внутри, глубоко в коже, то я расскажу вам именно об этом продукте. 그래서 우리 애터미 화장품이 진짜 놀라운 거는요. 정말 가볍게 나온 저렴한 화장품 하나하나가 그냥 대충 만든 게 하나도 없어요. И что удивительное в косметике Atomy, что даже если это обычный какой-то недорогой продукт, но каждый продукт не создавался как попало. Каждый продукт был досконально продуман. 그래서 제가 생각했을 땐 이 스노우 톤업 에센스 선을 이 정도로 공부하고 이런 줄 알고 쓰는 사람도 별로 없을 거예요. 진짜로. И я думаю, что не будет таких людей, да, или будет их очень мало, кто настолько бы изучил осветляющую эссенцию Snow. 왜냐면 이게 대충 따졌을 때 뭐 10달러? 달러로 따지면은 뭐 10 몇 달러 뭐 그 정도밖에 안 되는 건데 이런 걸 넣었다는 게 사실은 말이 안 되잖아요. Потому что, да, вспомним стоимость, да, примерно $10, чуть больше стоит эссенция, и что в такую обычную, да, в такой обычный солнцезащитный крем по такой доступной цене было вложено такой ингредиент. 정말 백화점에서 구매하거나, 최고급 그런 브랜드에서, 면세점에서 구매를 하면 아마 50달러 뭐 이렇게 넘어가는 가격을 줘도 이런 제품 구하기가 힘들 거예요. И даже если такой продукт поместить в каких-то люксовых магазинах и продавать там за $50, то с таким наполнением продукт найти будет все равно сложно. 네. 그래서 이 제품을 아직, 제대로 사용을 안 해본 분이 계시거나, 혹시 얕잡아 봤다면, 좀 무시했다면, 한번 사랑을 가지고 한번 또 써보시는 걸 추천을 드립니다. Поэтому, если до этого вы как-то не обращали внимания на солнцезащитную эссенцию, может быть, где-то пренебрежительно думали о ней, то я сейчас очень рекомендую вам попробовать ее, уже взглянув другим взглядом. 애터미가 정말 사업하기 힘든 이유는 정말 싼 제품을 이렇게 열심히 설명을 해야 되나? 사실 막 이런 의문을 가져야 될 정도의, 네. 그래서 좀 그렇지, 뭐 사실 좀 이게 농담이지, 반대로 얘기하면 너무 쉬운 거죠, 사실은. 그쵸? И здесь можем посмотреть, да, с двух сторон. С одной стороны, почему бизнес Атоми такой сложный? Потому что мы объясняем, то есть у людей, да, резонанс возникает. Это такая доступная, дешевая продукция, но когда мы объясняем, как она была произведена и какой она является на самом деле, то это уже то есть совсем другими глазами они могут взглянуть. Но и также с другой стороны, да, от этого бизнес и является легким. 최소한, 그러니까 한국 시간 지금 밤 12시에, 외부 강사랑 이 통역해 주시는 분이랑 또 여기 총장님, 로얄 마스터가 지금 이 100달러짜리도 아니고 이런 거를 지금 이렇게 설명하고 있다는 게 제가 갑자기 좀 웃기긴 해요. И сейчас, да, я вдруг подумала, взглянула на ситуацию со стороны. У нас в Корее сейчас уже час ночи, да, на вашем семинаре приглашенный лектор, переводчик, присутствует Royal Master, но мы обсуждаем продукт, который даже не стоит $100. 하지만 이제 기초적인 피부와 멜라닌에 대해서 설명을 드려서 오래 걸린 거였지만 어, 이제 뒤에 한 가지, 두 가지 제품은 지금 샥 지나가고 끝날 겁니다. Да, это заняло время, так как я вам хотела рассказать именно принцип, что такое меланин, как он вырабатывается. У нас еще осталось несколько продуктов, их я вам расскажу уже быстрее. 바로 아웃도어 패치 보여드립니다. Я вам расскажу о пластырях, о патчах. 지금 이게 여기 지금 탄탄탄 국가에서 다 들어오신 걸로 제가 알고 있는데 각 국가에 어떤 것들이 런칭되는지 저는 몰라요, 지금.
Сейчас, да, у нас собраны люди из разных стран, из стран Центральной Азии. Я на самом деле плохо знаю, что представлено в продажу в каждой стране. 그런데 이 아웃도어 패치는 사실 엄청 막 니즈가 고객들이 엄청 원하는 그런 제품은 아니지만 이제 에센스성 같은 경우에는 사실 어느 국가에든 수출하고 또 런칭이 될 수도 있는 그런 제품이죠. И, например, если солнцезащитная эссенция, да, это такой продукт, который пользуется спросом. Она выходит в продажу в разных странах. Патчи, они такими не являются. 근데 이 아웃도어 패치는 한 팩 정도 가지고 있으면 진짜 갑자기 긴급하게 외부 활동을 오래 해야 된다거나 산에 가거나 뭐 외부에 서 있어야 된다거나 이럴 때 있잖아요. 그때 그냥 확 피부를 그냥 막아버리는, 보호해버리는 그런 역할을 하니까 가지고 있으면 정말 좋을 것 같아요. Но эти патчи, они являются, да, защитой. Если, например, вам, может быть, экстренно нужно долгое время находиться на солнце, вы пошли там в горы или что-то еще делаете, то патчами мы просто перекрываем, защищаем нашу кожу. Поэтому очень хорошо всегда там одну упаковку при себе иметь. 저도 정말 이게 나왔을 때 이런 쓸모없는 제품은 뭘까라고 생각을 했었는데, 긴급할 때는 정말 쓸모가 있더라고요. И на самом деле, когда этот продукт только вышел, я подумала, ну что за бестолковый продукт, как его использовать? Но оказалось, он очень полезный. 자외선 차단율이 그냥 거의 100%에 가까워. 왜냐면 그냥 가려버리니까 그냥 거의 100%에 가깝다고 일단 생각을 해주시면 간단하고요. Защита от солнечного света почти стопроцентная, потому что мы просто перекрываем нашу кожу. 타 회사와 조금 비교할 수 있는 부분이 있다고 한다면 이 안에 들어간 그 성분들도 전부 다 굉장히 고급 성분들이 들어가 있다는 거, 그런 차이가 있을 겁니다. И какая есть также разница, какое отличие от других продуктов такого типа? Это также в том, что в этом продукте также содержатся очень хорошие ингредиенты, очень хороший состав. 나이아신아마이드, 아데노신, 마데카소사이드라고 하는 이런 성분만 해도 최고급 기능성 화장품에나 들어가는 성분이에요. 근데 그게 패치 안쪽에 들어가 있어요. И даже если мы просто скажем о ниацинамидах, аденозине и мадекасастида, то эти продукты, только они даже используются в люксовых, хороших косметических средствах, но эти продукты, они у нас содержатся и в патчах. 그리고 히알루론산이라는 것도 구중을 사용을 했는데 이것도 입자 크기가 뭐 제일 작은 거에서 중간 거, 큰 거 이렇게 입자가 다 다르거든요. 근데 이거를 수분을 가득 수분감을 주기 위해서 구중을 썼다는 거 그것도 굉장히 특별합니다. И также какой имеет особенность, это 9 видов гиалуроновой кислоты для полного увлажнения. Да? Также гиалуроновая кислота имеет разный размер, от больших там, до маленьких, и в патчах используется 9 видов гиалуроновой кислоты. 그래서 한국에는 이제 골프를 치시는 분들이 꼭 필수품으로 이걸 사용을 하시는데 또 해외에서도 골프가 유행인지는 잘 모르겠어요. 그런데 그런 어, 아웃도어 활동할 때, 스포츠 하실 때 되게 좋을 것 같습니다. В Корее очень многие играют в гольф, и люди вот при игре в гольф часто используют такие патчи. Я не знаю на самом деле, в других странах популярен ли гольф, но в любом случае, когда вы занимаетесь спортом или находитесь долгое время на улице, то патчи будут очень эффективны. 네. 그리고 사실은 이 스노우 다크 스팟 코렉터를 엄청 자세히 했어야 돼요, 원래는. И мы подошли еще к одному продукту, и вообще о нем следует очень хорошо рассказать. 근데 이제 앞쪽에 그 피부에 대해서 설명을 하느라고 시간을 다 썼기 때문에 얘도 그냥 간단히 지나가겠습니다. Но так как я все время потратила на то, чтобы объяснить вам строение кожи, я сейчас тоже на нем зацикливаться сильно не буду. 왜냐하면
통역을 생각을 했을 때 제가 한 40분만 강의를 해도 이게 통역 합치면 1시간 20분이네요. 그쵸? Потому что, да, не учла немножечко, что есть перевод. Потому что даже если 40 минут я буду вести лекцию, то с переводом это уже час 20. 그래서 다 못다 한 부분은 이제 자습으로 PPT를 보시고 공부를 하시는 걸로 하겠습니다. Поэтому то, что я сегодня вам рассказать не успею, я вам желаю, чтобы вы презентацию изучили и информацию сами уже дальше прошли. 여러분들 근데 이 스노우 다크스팟 코렉터는 긴 설명을 하지 않아도 일단 여러분들이 피부에 그런 아까 말씀드렸던 잡티가 있다? 그러면은 진짜 일단은 그냥 믿고 그 부분들에 이거를 밤에, 아침엔 안 돼요. 너무 좋은 제품이고 너무 세서 밤에 그 문제의 부분들에 꼭 듬뿍 발라 주셨으면 좋겠어요. 그렇게 사용해 보시면 좋겠어요. И на самом деле, даже много не объясняя, спад-корректор, вы его, прослушав информацию, которую я говорила в начале, и просто поверив на слово, вы нанесите спад-корректор на пигментные пятна, на темные пятна ночью, обязательно ночью, утром не нужно, так как в нем содержатся очень активные вещества, поэтому ночью нанесите на пигментные пятна и попробуйте его так использовать. 아까 처음에 제가 딱 보여드렸던 그 여성분 얼굴 있죠? 기미 잡티가 4월 달에서 11월 달인가? 네, 이렇게 6개월 정도, 5, 6개월 정도 지난 이후에 딱 변했던 그 사진의 결과가 이 다크스팟 코렉터가 가장 큰 역할을 한 거거든요. Помните, я вам показывала в самом начале лекции фотографию до и после. У женщины было большое пигментное пятно, и за 6 месяцев, да, оно исчезло. И как раз таки результатом этого был спад-корректор. 그래서 일단은 믿고 밤마다 정말 그런 잡티 문제가 내가 있다면 밤마다 꾸준히 양껏 발라주시는 거를 이제 추천을 드릴게요. Поэтому я вам очень рекомендую, если у вас есть пигментные пятна, то попробуйте использовать каждую ночь спад-корректор и использовать его продолжительно. 여기에는 그 알프스에 있는 100가지 허브 중에서 제일 좋다고 하는 그런 7가지 허브를 선택을 해서 추출물로 넣었습니다. И в спад-корректор из 100 альпийских трав были выбраны самые лучшие 7, и их экстракт вложен в корректор. 페퍼민트나 레몬밤 같은 거는 여러분들이 많이 다른 화장품에서도 보셨을 거예요. 근데 굉장히 특별한 그런 허브 성분들을 7가지를 선택해서 넣었더니 12주 후에 24%가 바로 밝아지는 그런 효과를 낼 정도의 그런 성분을 넣었어요. И то есть были выбраны самые лучшие травы, которые принесут самый лучший эффект. И после клинических испытаний спустя 12 недель яркость тона увеличилась на 24%. 물론 이런 천연 성분들뿐만 아니라 기술력이 필요하긴 한데요. Конечно, здесь действуют не только травы, но и технологии. 애터미 제품에 사용되는 그 원료들을 여러분들이 어떻게 믿고 쓰시면 되냐면 동일한 원료라고 해도 등급이 차이가 있을 수 있거든요. 가장 정말 좋은 성분들 등급을 채택을 해서 그걸 추출해서 넣는다. 이걸 믿고 쓰시면 좋을 것 같아요. И в чем мы точно можем быть уверены в продукции Atomi, в производстве, в том, что даже если компания использует одни и те же ингредиенты, одни и те же продукты, то они могут быть разного как бы уровня, да, но компания Atomi всегда использует ингредиенты самого высшего уровня. 왜냐면 지역마다 다 특색이 있기 때문에 어디에서 어떤 약초, 허브가 나오냐에 따라서 그 효과도 많이 달라질 수 있는데, 우리는 이제 알프스에서 나온 허브 추출물을 사용했다. 그것도 이제 알아주시면 좋을 것 같아요. И также очень многое зависит от того, где было произведено. А,
То есть где трава, например, да, у нас росла, то также может меняться ее эффективность. Для спад-корректора травы были отобраны специально альпийские. 그래서 해모힘도 우리가 청금당귀 작약을 넣을 때 여러 가지 그런 약초들로 실험을 했었는데 중국산 약초보다 우리나라 뭐 강원도 등지에서 추출한 그 약초를 사용했더니 효과가 훨씬 몇 배, 몇십 배가 높아져서 그렇게 했다고 해요. И также при производстве химохим также были перепробованы формулы разных трав. И, например, также было выявлено, что чем использование китайских, например, в Китае выращенных трав, выращенные травы в Корее, они приносили намного больший эффект. 네. 그래서 그렇게 좋은 성분들을 가득 넣고 기술력까지 이제 입증이 된 앱솔루트라는 이름이 붙은 이 제품 라인은 다 믿고 쓰셔도 되는 건데 4주 사용을 했더니 기미가 15% 네, 감소가 되는 그런 효과가 나왔다는 결과가 여기 지금 보여지고 있어요. То есть при производстве использовались самые лучшие ингредиенты, самые лучшие технологии, и все, что подписано линейкой Абсолют, вы это действительно можно там закрытыми глазами этому доверять. И также спустя 4 недели темные пятна снизились, улучшились на 15%. 이거는 지금 이 사진은 공식 임상기관에서 했을 때 나온 결과지만 아까 우리 사업자 회원이 실제로 썼을 때의 효과도 엄청 놀라운 걸 볼 수 있었죠? 네, 그거를 믿고 쓰시면 될 것 같아요. Сейчас то, что я вам показываю, это результаты клинических испытаний. В начале лекции я вам показывала результаты от партнера, от потребителя продукта. Поэтому мы можем видеть действительно эффективность и результат. 네. 그래서, 사실 애터미에서 지금 판매하고 있는, 출시되고 있는 미백 관련 제품은 훨씬 많아요. И на самом деле в Атоме очень много такой продукции, которая направлена на осветление тона кожи. 앱솔루트 스노우 화장품을 전체를 다 소개하게 되면 오히려 이제 가장 깊이 있게 공부하고 소개했을 수 있는 제품인데도 불구하고 오늘 다른 제품을 소개를 했어요. И я могла также рассказать о самом таком узнаваемом продукте, да, для осветления. Это линейка Snow, набор Snow, но сегодня я вам захотела рассказать о других. 여러분들이 공부를 이제 많이 했던 그런 제품일 수도 있고 아닐 수도 있는데 약간 이렇게 얕잡아 보거나 정말 생각하지 못했던 그런 가벼운 제품들도요, 정말 좋다라는 거를 좀 알아두시면 되게 도움이 될 것 같아요. Я думаю, это также очень сильно поможет, если вы будете узнавать и не только продукты такие знаковые, популярные, но и также продукты, которые там более меньшие, не такие популярные, но также очень желаю вам их изучать. 그래서 우리가 소소하게 정말 일상에서 필요한 제품을 사용할 뿐인데 이 제품을 사용하고 진짜 좋아서 누군가에게 알렸더니 그게 애터미 수당으로 소득으로 돌아온다라는 것을 인식을 하고 그걸 알리는 일을 우리가 해야 되거든요. И в чем заключается наша задача? Это использовать продукты, которые нам нужны в нашей повседневной жизни, будь какие-то большие или маленькие, но от их использования мы видим результат и, понимая, что это за продукт, рассказывать другим людям, делиться своим результатом. И от этого дальше понимать, что у нас от этого идет и доход. 그래서 예를 들어서 저 같은 경우에는 주방 세제, 이제 이거는 국가마다 상황이 달라요. 한국에서는 주방 세제, 칫솔, 화장지 이런 것들을 먼저 고객에게 소개를 하는 경우가 많아요. И, например, да, в Корее часто так. Самое первое, что мы рассказываем потребителям, самое такое популярное является средство для мытья посуды, зубная щетка и туалетная бумага. 그리고 뭐
그거보다 더 가볍게 저렴하게 가자 그러면은 수세미도 정말 가볍게 처음 전달할 수 있는 제품이기도 해요. И, но если еще меньше пройти, да, еще более экономичный продукт, то также очень активно, да, очень легко мы можем и передать потребителю губку для мытья посуды. 그런데 여성들이 자신이 기존에 쓰던 화장품을 선뜻 이렇게 바꾸는 게 너무 어렵잖아요. И девушкам очень трудно взять и резко поменять уходовую косметику. 그래서 그런 분들께 이거 화장품 바꿔 써봐라고 하는 것보다 이런 에센스 썬과 같은 제품 혹은 이제 아웃도어 패치 같은 제품, 리셋밤이나 하이드라밤 같은 가벼운 제품들을 먼저 전달을 하는 게 어떻게 보면 굉장히 좋은 전달의 도구가 될 수가 있어요. И таким людям более эффективно начинать рассказывать сначала вот о таких продуктах, как солнце, осветляющая эссенция, или патчи против солнца, или бальзам против морщинок. То есть это будет таким тоже хорошим, полезным инструментом. 그래서 한국에서 이렇게 오롯 공장에서 진행되는 소소한 클래스에 전국에서 모여서 와가지고 하는 그런 세미나에서 이거를 소개했다라는 거는 저는 그래서 소개를 했다고 생각을 하거든요. И я думаю, почему я вам сегодня захотела рассказать именно об этом, потому что на заводе Ород в Южной Корее на семинаре, где рассказывается о продукции, где собираются партнеры со всей Кореи, были представлены именно эти продукты, поэтому и я захотела поделиться с вами. 네. 그래서 마지막으로 정리를 하자면 여러분들께서 사업을 진행하실 때 이 제품 자체에 대한 성분이나 기술 공부도 중요하지만 그것보다는 왜 이 제품을 써야 하는지, 그리고 왜 이 제품이 제일 좋은지, 그런 방식의 사고와 전달이 더 도움이 될 것 같다는 생각을 합니다. Давайте немного подытожим. В ведении бизнеса Атоми а, попробуйте сделать акцент не только на состав или на технологию производства, но и донести до потребителя важность, причину, почему стоит использовать продукцию Атоми, чем она отличается. Я думаю, это вам станет таким полезным инструментом. 그래서 여러분들이 헤어 제품 판매하고 싶으시면 헤어, 머리카락, 두피 공부 많이 하시고요. Поэтому, если, например, вы хотите активно распространять продукцию для волос, тогда начните изучать волосы. 화장품과 이제 스킨케어와 색조 화장품을 소개하고 싶으시면 피부의 구조나 이런 안면 어떤 구조, 그런 구조적인 것들에 대해서 공부를 하시고요. Если вы хотите активно распространять уходовую или декоративную косметику, то начните изучать кожу, как строение кожи. 그리고 해모힘, 홍삼단, 그리고 프로펙타민 이런 거 건강식품 종류 전달하고 싶으시면 우리 몸의 원리에 대해서 공부를 하시는 게 가장 제품 전달 잘하는 방법입니다. Если вы хотите активно распространять химохим, женьшень, пропектамин, то есть продукты для здоровья, тогда вам стоит начать изучать организм. 제가 한 달 전에 한 달 반 전에 우즈베키스탄에 갔다 왔는데요. 공기가 좀 모래사막 공기였는지 엄청 공기가 안 좋은 것 같아요. 한국도 안 좋지만 맞죠? Я где-то месяц, 1,5 месяца была в Узбекистане, и оказывается, в Узбекистане очень плохой воздух, как будто бы песок был в горле. 제가 옆에 다른 탄들은 다녀오진 않았는데 상황이 비슷할 것 같아요. 아마도. Я не была в других странах Центральной Азии, но я думаю, и в других странах может быть так. 여기 계신 분들 거의 다 뭐 키르기즈스탄, 카자흐스탄, 뭐 우즈베키스탄 제가 안 부르면은 어떡하지? 하여튼 등등등 스탄 등지에 사시는 분들 건강 관리 진짜 잘하셔야겠다는 생각을 제가 하고 왔습니다. И поэтому я подумала о том, что вот людям, проживающим в Центральной Азии, где такой сухой воздух, нужно еще больше следить за своим здоровьем.
한국은 솔직히 물도 좋습니다. В Корее на самом деле и вода тоже хорошего качества. 그래서 피부도 좋고 오래 사는 것 같아요. Я думаю, поэтому еще кожа хорошая, и люди долго живут. 이 줌 미팅에 들어오신 분들께서 훨씬 더 강력하게 건강 관리랑 피부 관리 하셔서 한국 사람들보다 더 젊어 보이고 더 건강해 보이셨으면 정말 좋겠습니다. И я вам желаю, чтобы вы активно ухаживали за собой, за своим организмом, чтобы вы были еще здоровее, еще красивее, еще ухоженнее, даже чем южные корейцы. 그래서 일본 사람들이랑 한국 사람들처럼 평균 수명이 막 90살, 100살까지 올라갈 수 있도록 애터미 사업을 하시는 여러분들께서 먼저 주도하시고 전달하시기 바라겠습니다. И я желаю сначала вам начать, да, бизнес-партнером Атоми, чтобы вы начали больше ухаживать за здоровьем, распространять эту информацию другим людям, чтобы и в ваших странах также средняя продолжительность жизни увеличивалась, как в Японии и Корее, например. 네, 조금 장시간 이어졌는데 들으시느라 수고 많으셨고 이걸로 마치도록 하겠습니다. 감사합니다. Немножко я задержалась. Всех благодарю за то, что прослушали до конца. Спасибо за внимание. 스파시바, 라흐마. Конечно, да. Спасибо